Привет, дорогие друзья! Наконец-то я возьмусь снова за свой сверлильно-фрезерный станок JET. Я уже автоматизировал ось X с помощью шестеренки и вот такой, вернее, шагового двигателя, вот такой шестеренки, который насаживается вот на эту рукоятку. Теперь точно так же мы сделаем и наверх. То есть эту копируем, сделаем на нее шестеренку, ременной привод и все. Я думаю, сработает. Нижняя уже давно работает. Здесь скорость можно регулировать. В общем, вот так все удобно. Так что я думаю, в ближайшее время это сделаем.